Итак, всем привет! Сегодня я хочу рассказать, как я почистила вот эти стекла. То есть они были очень загрязнены, была очень большая копоть за много-много лет. И пришла идея поделиться с остальными людьми. То есть обязательно, как бы, когда вы начинаете чистить стекла у камина, они должны быть холодными, то есть камин не должен быть горячим. Если вы начнете очищать какими-то средствами стекла камина, когда камин горячий, ничего не выйдет. Вот. Поэтому из простых самых средств подойдет простая сода. Или, девочки, берем просто теплую воду, соду и как бы вот бумагу, или можете взять какую-то старую тряпку, потому что после того, как вы уберете сажу, то есть вы не сможете, конечно, тряпку больше использовать. То есть просто намачиваете бумажку и как бы берете соду и намазываете на стекло, потихоньку будет все убираться. Вот, самое лучшее средство. Я беру, намачиваю. Сода. Так. И вот это вот начинаем очищать. Вот видите, как быстро все происходит. То есть застарелые, конечно, вот такие, их вообще очень сложно, их ничем не взять, кроме соды. То есть вот. Ну, добре, дальше продолжаем. Ну вот, у меня уже вот такой результат получился. То есть еще есть вот такие как бы здесь небольшие остатки. Я их сейчас тоже уберу. Здесь вот другое окно, которое я уже смогла оттереть. То есть ничего нет страшного. Нужно брать и делать. Не бойтесь. Итак, девочки, наши стекла замечательно чистые. То есть вечером можно наслаждаться язычками пламени, которые появятся здесь у нас. Всем хорошего настроения!